Що? Ви нам Два. просто розкажите. Так, алло, ребята. Два. Давайте. Помогите к ним. Тоже? Це конфіта. Три. Чотири. Це гуманітарна допомога від волонтерів, які працюють на Збройні Сили. Доставляють там регулярно таку допомогу. Ми розкидаємо їх по блокпостам. А потім? О, Сьогодні, ви бачите, ми якраз до цього блокпоста доїхала вона. вот. Там набор, у каждого ящика набор на двух солдат. Все самое. Ой. Это э, осенние плащи. Плащи осенние. Термобелье. Носки тут, по-моему, термобелье. Как тут сейчас уже в такую погоду на блокпосту? Холодно уже, холодно, ночью холодно очень. Что нужно в первую очередь? Теплое, все теплое. И печки, вот смотрите, шапки, варенье, шампунь, какао-порошок, чай, носки эти, перчатки теплые. Теплые вещи, слышите как разговаривают? Это у нас Командный пункт, так называемый. Ага. Здесь мы проводим совещания, встречаем гостей, сами питаемся. Значит, принимаем решения, то есть э, рассматриваем на картах, корректируем огонь, то есть такие все вещи. Это наш блиндаж, где мы при случае артобстрела Мы там находимся там. У нас вот, где мы спим мы с топазом. То есть ночью по нам прямым сюда. Вот видели следы, если вам топаз показывал рапирой. Это такая пушка крупнокалимберная, которая она как снайперная винтовка. Лупили прямо по нам, и на дорогах видно следы. Они пускают сюда и потом идут по правому флану, по левому флану минами. А вы что можете мы делать? Мы что можем делать? Мы можем только наблюдать. Мы мы знаем координаты, откуда они шмалят. Мы знаем координаты, где у них штаб. Мы знаем координаты, где они несут службу, где их посты. Но пока ответа у нас постоянно приходят сигналы. Первыми не наносить удар, когда по нам наносит удар, мы все равно почему-то не, не отвечаем, потому что нужно доложить сюда, потом те докладывают на вышестоящий штаб, они принимают решение, оказывается, уже они не стреляют, поэтому они туда ушли, смысла нет. То есть у нас с ним артиллерии по нам шмалят. У них, если они закончили артобстрел, мы не можем отвечать, потому что они уже ушли с позиций. Так давайте, значит, отвечать по их штабам. Правильно? Ну, я военный. Да. да. Я Вы военный военный Збройных сил Украины. Капитан. полтовчанин Я думаю, что у нас дождутся наши матери, наши жены, наши дети. Живыми и здоровыми. Выхода у нас другого нет и желания у нас другого нет, кроме такого, как защищать мир в нашей стране. Все, ребят, счастливо вам. Приезжайте. А что такое? У вас... Давай, там я, блядь. Да? Готов. За основу взята структура, которая находится в европейских армиях НАТО и так далее. Это СИМИ. Сил and Military Cooperation. Вот. Цивильное искусство Какие функции целевой Ну, В первую очередь, это поддержка своих, э, своих войск, сил э, в зоне боевых действий. Вторая функция это гуманитарная помощь населению, поддержка населения, которое находится тоже в зоне боевых действий, в секторе ответственности в данном случае. Вот. Ну и естественно третья функция это организация взаимодействия. Мы организовываем взаим, ну, взаимодействие между органами местного самоуправления, между вооруженными силами, между другими частями подразделения. Как с людьми общаетесь с местными в селах, в деревнях? Как они, какие здесь у них сейчас условия? Мало ж кто знает. Ну, вы сами видели, район ну, бедный, бедный район. И есть, конечно, личности, там, которые живут хорошо, но в основном население бедное. И Часто бывает такое, что вот не хватает там и продуктов, там и угля. И... Да, это звездочный отель. Вот, тут так глубокий. Ну тут тепло. На холодно, хвороно тепло. Самі вже все будували. Так. Да. Ви як довго вже в таких умовах? Ще не сильно довго. А кажуть, як на надовго. Поки не знаємо.